Более 1000 новобранцев в российскую армию ушли из Башкортостана с начала весеннего призыва, который стартовал 1 апреля в этом году. Обсудим предварительные итоги. Кампания продолжается до 15 июля. Прямо сейчас в программе интервью в эфире главного телеканала республики. Военный комиссар Башкортостана Михаил Блажевич, гость на башкирском спутниковом телевидении. Михаил Александрович, здравствуйте. Добрый день. Итак, предварительные итоги как оцениваете? Плановая отправка призывников в войска у нас идет согласно графика. Так получилось, что на настоящий момент отправлено более 1000 человек, примерно 20% от планируемых к отправке в войска молодых людей с нашей республики. Сколько всего планируете до 15 апреля? Ну и вообще, как процесс идет? Более 5000 мы отправим в войска молодых людей. Процесс идет по плану. Я думаю, что мы справимся с планом без проблем. Сейчас мы ждем выпуска из учебных заведений, потому что основная нагрузка в этом призыве ложится, конечно, на вторую половину июня и оставшуюся часть июля, потому что много ребят выпускается с институтов, с учебных заведений, и мы ждем их выпуска и будем отправлять войска. В каких частях воинских подразделений будут служить новобранцы из Башкортостана? Традиционно у нас проходят во всех родах, видах вооруженных сил, да, на всей территории Российской Федерации, начиная с Калининграда, заканчивая Дальним Востоком. В России, и, соответственно, войска Росгвардии еще. Не только вооруженные силы, но и Росгвардия. И вот поподробнее про войска Росгвардии, пожалуйста. Что поподробнее? Это такие же войска, как вооруженные силы, только имеющие немножечко другие задачи. Задача вооруженных сил охранять государство от внешней агрессии, Росгвардия, поддержание порядка внутри страны. А так, это такая же структура с воинской службой, где ребята проходят службу точно так же, как в вооруженных силах. Для них, в принципе, разницы никакой нет. Отличается ли призыв 2021 года от предыдущих? Наверное, не отличается, потому что цифры у нас уже в течение нескольких лет. Мы отправляем около 10 тысяч человек в течение года. Вот по прошлому году цифры, которые были у нас в прошлом году, от настоящих цифр отличаются буквально на несколько десятков человек. То есть планы такие же, отправки идут так же, и никаких особых изменений нет. Влияет ли пандемия коронавируса, которая все еще продолжается во всем мире, на призыв? Вы знаете, мы, наверное, уже так привыкли и наладили систему работы, что мы даже сейчас как-то это не выделяем. Мы обеспечены полностью всеми средствами защиты, масками, перчатками, дезинфицирующими средствами. Уже отлажена система контроля. Призывники проходят первое тестирование у себя в районах перед убытием на сборный пункт. При прибытии на сборный пункт опять тестирование. Ограничено, после того, как они прибыли на сборный пункт, ограничено общение, то есть мы не пускаем уже там ни родителей, никого, то есть они зашли, все сотрудники военного комиссариата у нас проходят тестирование раз в неделю, и мы уже как бы спокойны за призывников на сборном пункте. Потом дальше при отправке уже вагонами арендованными у железной дороги, соответственно, на путь следования они обеспечиваются всеми средствами защиты. В вагонах, кроме призывников, никого нет. И у нас идут или эшелоны, или арендованные вагоны полностью с одними призывниками. Поэтому мы до территории воинских частей доставляем их здоровыми. И пока на данный момент, вот из более чем 1000 призванных ребят, у нас ни одного случая на сборном пункте не было, который подтвердился бы ковид. Состояние призывников, какую картину вы видите? Вы имеете в виду состояние здоровья? Состояние здоровья, да. Состояние здоровья, к сожалению, в городских военкоматах районов города у нас обстановка немножечко похуже, чем в районах республики. Традиционно ребята, которые на периферии у нас живут в небольших районах, в сельских поселениях, там процент здоровых ребят больше, чем в городе. А в целом одинаковое положение, наверное. Сильно не меняется. Нельзя сказать, что начали выздоравливать, там больше стало, там возросло как-то, или наоборот ухудшилось. Традиционно есть ряд болезней, которые, скажем так, превалируют. Это плоскостопие, сколиоз, различные такие вот болезни, которые не дают ребятам проходить службу. Они временно освобождаются или освобождаются от призыва. Занимаются своим здоровьем. Из года в год какую тенденцию вы видите?
Тенденцию в чем? По состоянию здоровья, опять-таки, призывников. Не скажу, что какая-то есть тенденция. Все идет, средние цифры идут уже в течение 3-5 лет, они неизменны. Мы не видим резкого улучшения здоровья или резкого ухудшения его. Стабильные цифры в течение последних 5 лет где-то у нас наблюдаются. Мы знаем, что многие образовательные учреждения, школы, они профориентированные, и в том числе по военным специальностям. Вот видите ли вы отклик среди выпускников школ? Много ли вообще желающих пойти обучаться профессии военного? Вы имеете в виду на высшее образование, военные училища? Да. В военные училища у нас в этом году мы более 1000 человек уже написали заявления, отправили, мы их личные дела отправили в учебное заведение военное Министерства обороны. Традиционно спрос высок, вообще конкурсы в вузы Министерства обороны, они очень большие. Очень большие, образование ценится. Это хорошая возможность для ребят, в основном, конечно, из глубинки, потому что платить за обучение не надо. На все время обучения, естественно, от обеспечения питания, проживания, одежда, ну, все, что касается обеспечения, полностью ребята обеспечены. И там, где семьи не имеют большого дохода и не способны оплатить высшее образование в гражданских вузах, на бюджетные места, к сожалению, не все могут попасть. Вот. Обучение в вузах Министерства обороны – это очень хороший выход для того, чтобы получить высшее образование. Ну и плюс, соответственно, же это прохождение военной службы. Оно зачитывается как прохождение службы по призыву. Есть ли какой-то план по Башкортостану при поступлении в вузы Министерства обороны Российской Федерации? План есть, нам определяют цифру, которую мы должны выполнить. Это более 1000 человек, ну, конкретнее скажу, 1119 человек у нас в этом году. На данный момент написали заявление, ну, скажу так, 105%. То есть больше, чем нам дали план. Проблем у нас с агитацией в вузы в Министерстве обороны нет. То есть любой желающий обращается. Какие рекомендации вы можете дать родителям и непосредственно школьникам, которые планируют связать свою жизнь с военной сферой, да, и поступать в Минобороны? У кого будет наибольший шанс попасть туда? Ну, наибольший шанс, конечно, это у здоровых ребят, потому что в отличие от поступления в гражданские учебные заведения выше, это дополнительно к ЕГЭ, это надо будет обязательно пройти медкомиссию пройти здесь, в республике у нас, в военном комиссариате, потом по прибытии для поступления уже в само учебное заведение еще раз пройти медкомиссию, сдать обязательно физическую подготовку и пройти тестирование. Это дополнительно к ЕГЭ. Вот шансов больше вот у людей, у которых идеальное здоровье, хорошая физическая подготовка и хороший уровень нервно-психологической устойчивости. Ну, а балл ЕГЭ уже, конечно, ну, чем выше, тем лучше. И спектр военных учебных заведений он очень большой. Они расположены по всей территории Российской Федерации. Различные специальности, начиная там от обычных мотострелков, танкистов, заканчивая воздушно-космическими силами, флот. Можно выбрать для обучения любой город. Вот я учился в Санкт-Петербурге и очень рад тому, что я выбрал этот город для обучения. Это, кроме обучения, еще и большая культурная программа. Вот, поэтому кто на любой вкус, кто что хочет, можно выбрать, посмотреть. Ну, конечно, надо делать это заранее, посоветую, потому что надо готовиться, надо смотреть, какие дисциплины, какое направление выбирает молодой человек. И, естественно, делать упор именно на эти дисциплины при сдаче ЕГЭ. Заранее физически же не подготовишься за 1 месяц, да, для поступления, поэтому надо заранее начинать заниматься спортом. Здоровьем всегда следить надо. Ну, такие особенности, наверное. Контрактная служба по контракту, какую картину видите здесь? Служба по контракту – это тоже очень перспективное направление. Очень много ребят у нас идет на службу по контракту, потому что с реалиями жизни, когда сталкиваются, возвращаясь, особенно, я говорю еще раз, в районах республики, в каких-то сельских поселениях, ну, не всегда можно найти хорошую работу, быть уверенным в себе и как-то определиться в своей жизни. Поэтому ребята, возвращаясь с армии, смотрят, не находят себя, могут выбрать военную службу по контракту. Опять же, перечень частей, где можно проходить службу, это вся Российская Федерация.
Если молодой человек хочет проходить службу в какой-то конкретной воинской части, он на пункте отбора по контракту может сказать: хочу вот в эту часть, именно в эту часть. Если он не знает, куда он хочет, то на пункте отбора ему предложат перечень воинских частей, где нуждаются военнослужащих по контракту. Он выберет, опять же, это можно выбрать регион страны нашей, можно выбрать специальность, на которую ты хочешь пойти. То есть там очень большой выбор, и двери всегда открыты. Многие это выбирают, идут и довольно-таки пользуются популярностью. Михаил Александрович, в правительстве Башкортостана на одном из совещаний обсуждали вот итоги осеннего призыва. Ну, вообще он выполнен, план, да, по осеннему призыву, но Конечно. были переживания. Вот, как удалось его выполнить? Там даже вмешивался вот Ради Хабиров. Ну, выполнить удалось, потому что не выполнить мы не могли. Вот, были небольшие моменты, может быть. У нас, к сожалению, присутствуют юридические фирмы различного толка, которые под видом оказания помощи призывникам, они просто пытаются поставить этот бизнес на поток, вот, помогая нежелающим проходить службу уйти от призыва. И вот они, наверное, составляют одну из наибольших проблем. Как с ними бороться? Мы боремся, мы используем различные методы. Вот. Это основная проблема, которая была. Она, к сожалению, остается и сейчас. Это по стране, наверное, проблема у нас такая. Вот. Ну, она нам не помешает. Она нам не помешает. Мы выполним и этот, и следующий призыв. Ну и до 15 июля те, кто вот собирается пойти в армию, служба в армии 1 год, вот что бы вы им сказали? Я бы им сказал не бояться, чувствовать себя уверенно, пожелать здоровья, крепкого, нервов хороших и поскорее вернуться домой. Я считаю, что ребята, которые уходят вот в весенний призыв, это наиболее удобно, потому что, во-первых, ты приходишь в незнакомое место, в незнакомый коллектив, это летом, это тепло, ну, как-то полегче входить вот в новую для себя обстановку. Ну и плюс это то, что когда увольняются они со службы, то приходят домой, это лето, это можно отдохнуть нормально, съездить куда-то на море или еще где-нибудь, и уже потом заняться дальнейшими своими планами на жизнь, которую построили. Поэтому я бы вот всем, кто идет служить, рекомендовал бы, конечно, идти в весенний призыв. Осенний немножечко посложнее, зима, морозы. Вот. Ну и увольняешься тоже потом зимой, в ноябре. Не совсем хорошее время для отдыха после службы. Спасибо большое, Михаил Александрович. Сегодня гостем программы «Интервью» в эфире главного телеканала Республики был военный комиссар Башкортостана Михаил Блажевич. Не переключайтесь, оставайтесь вместе с нами.